вышек вообще, она просто огромная. Один только Диман тут не подвел. А где шишку вторую потеряли? Не знаю. Наверное, на Киев. Рост. И будяки такие же. Вот окно. Вот они выше. Капотом давим. Просто, что может быть какая-нибудь яма метра 3. Кто-нибудь взял торф или песок. Ну вон, видишь, слева чего-то не хватает. Это самое. Лучше туда не ехать, наверное. Думаешь, лучше ехать? Ты дорога идет. Да, тут выезжай вон направо и... Чтоб в канал мы не в какую-то. Канал сразу. Андрей, давай прямо переезжай. В принципе, чуть-чуть глубже, чем ты там переезжал. Давай поснимаем уже. Ты же сбрешешь. Можна я вийду? Да, сейчас выйдем. А там є пліти, як там? Да я чуть-чуть глубже, что гоним. Левее бери, Андрюха, чуть-чуть. Точнее, правее. Куда? Ты уверен? Подожди, сейчас мы выйдем. Секретами мастерства поделится человек, который рассказывает, что у кого-то что-то не работает, делает ему замечание. Не, просто у Веталя с мотора ведь. Так. Вон Саня невесту тащит себе на ночь. Оно не обжалось до идеала. Начало проявить. Потекла соляра где-то? Да. Хэппи Фишман. Зайка моя. Окучил сразу. Валера, ты готовишься к какому-то исходу или что? Лодку надул, стол собрал, палатки скинул, такой движ. За сколько ты уже лагерь разбиваешь? За 15 минут. Пропустили некоторые по катуху. О, Так это все туда пойдет, что ли? ну все, 2 килограмма почерек. Да ты шо? Так там посмотри, какая красавица. Житие мои. Все замерзшее, бля. А вот, смотри, бля. Опача, бля. Завтрак туриста. Да, Андрюха подготовился серьезно. Это самое. Скоро народ будет ездить только, чтобы сальца рубануть нормально. Так, самые закаленные тут туристы. Егор ложкой ест Кока-Колу. Или Пепси. Снимем тест-драйв. Китайский фонарик против китайского фонарика. Да ну вот реально прожектор лупит так, что засмевает. Ну, Это если еще. это 7 баксов заплачено за фонарик. А этот реально 50 минимум долларов стоит. Ну да. Здесь батарейки может быть посажены. Не, ну ты же видел, я тогда светил в лесу, мы тоже с тобой светили. И, может, просто подсели уже диоды? У Валеры Диоды уже всякие причиндалы. А там не увезли еще, кстати, твой этот самый лодку. Ты будешь заплывать? Нет, сегодня уже не завтра. Ну повернись лицом хоть, чтобы люди тебя с лица начали узнавать, а то только со спины. Узнавай Со с лица? Я не могу понять, куда я нож делал. Хороший нож был где-то. Короче, у меня торф был на уровне окон. Устроились по походному. Саня живот втянул. Зеркал окон. Ну да. С одной стороны. Рассказывай. Чистим от лету домой картошку. Эти дембеля, короче. Говорит, что-то тяжелое у вас шиши. Говорит, конечно, там 30 дембелей сидит. С картошкой. Заставили дедов чистить картошку. Блин, вот это непорядок в войсках. Слушай, не снимай, это жена увидит, что я умею чистить картошку. Да, и моя, блин. Ты что, я смотрю видео? Это карточный долг, пацаны. Нет, у меня проблема, у меня смотрит видео мой кум и мой сын. Слышишь? Издают, да? Карточный долг, это прежде всего. Такую охренительную покупает там за недорого. Я говорю, не Стасиком его ли случайно зовут?
На оффроде не Говорю, была. да, там. Стас, да. Я говорю, ну, Кто это там? Это Руслан чихает нам в картошку, смотрите. потому что только один Стас может сотку готовить. Короче, легендарный сменил профиль на форуме. Просто сидит с палкой на берегу. Где рыба? Добытчик. Ты целиком будешь хавать, Валера, или пожаришь? Так надо было налить ему. Налить? Ну, как будет как в анекдоте, говорит, наливают, отпускают. Не? Красноперка есть. Так что ж ты отпускаешь сразу? А что с ней делать? Жарить А ну я на Кольцевском водохранилище 40 штук поймал. и всех А съел? в итоге вся испорченность пришлось выкинуть и закопать. Надо ведро соли с собой. Ну что, красиво клюнуло. Короче, Это тут уже конечный результат уже скинет. шаман Андрей шаманит картофана. Пацаны все чистят, что-то там. Режут, чистят, Да, да. работает, для Мартен горит. Вот то самое. На трехсменную работу переходим на кухню, да? А мы 4 уже почистили. 4 ведра. Все, хватит, 4 всего хватит. Мы приехали. Ты что, кто лучше пыхнет? Зачем тебе это переводить продукт? Водка есть? А так тоже нормально. Водка есть? Да, коньяк. Коньяк он. Диман остается здесь жить. Ага. Ты думаешь, уже поздно, да? На соль. Нормально. Бомба, да? Ну надо же спокойно. О, лепота-то какая. Отойди, не подходи близко так. Отвали. Так близко не подходи. Отвали. Паша, не подходи, Отвали, могу легнуть. ты можешь сожрать. Я могу сожрать, а ты жрешь уже. Ай, шаман. Из поля чудес. Попробуй еще этого мяса. Какая запашина тут, а? Сюда положи. Сейчас что будет? Картошечка с ложком будет. Снимай давай телевидение. Солнышко светит. Пацаки. Ништяк. Это безобразие, да, происходит? Бородач камеру не выпускает из рук по-прежнему. Он снимает меня, повернул. Человек-маньяк. Контрольное слово. Маньяк Ютуба. Маньяк в голову. Нет, жертва Ютуба вот ходит тут Жертва вокруг меня. Ютуба, вот жертва Ютуба и оффроуда. Сейчас, да, я тебе шапку поправлю. А где твой друг Валера? Борода не помещается в кадр. Как не помещается? Давай я поправлю. Да что ты щупаешь? Бля? Да я поправлю. И Валеру пощупаем. А где Валера? Смотри, Андрюха на глиссер вышел. Ой, красота какая. Шаман номер 2. Смотри, как интеллигентно кушает с ножиком. Тут собрались господа. Валера там прячет рыбу. Вот там, кстати, лови вот там, слышишь? Там у тебя.
Триподор. Валера! Сделай мне что-то поддал. Не Будем жахать, Валера! Не-не-не. А что, ты ездил с дурштольным водом или что там? Там, ну, блин. Рассказывай, Вот у Вова. нас джип-джип-ура, да? Подожди. Вот это все херня. По сравнению не жахнем. Не буду я с вами жахать. Тут Когда я смотрю, жахнем, чтобы ты понимал, 6 километров слышно, как это, когда не что жахает. эти окна звенят или что? Не, мы хорошо посидели. Ну что, Больше никто не отличнейшее ездит. сегодня проведенное мероприятие. Кондиционер спас. Кондиционер спасал реально. Я сегодня только с кондиционером ездил, если такого не позволить. Рекомендую, посмотрите. Прикольно. Короче, он какой-то отрывок, понял, он поздно идет, и что-то Егор чуть-чуть посмотрел. Был на каких фильмах Рус воспитывает детей? Он не мог успокоиться месяц, Недоброе у тебя короче. лицо, короче. Его фильм поразил. Стоит, Да, кричит мне на ухо, я уже ничего не слышу. Тогда покажи ему еще кровавый четверг. кровавый четверг. Потом будет непоманка. Техасская резня бензопилой. О! Я хочу эти фильмы. Запоминай название. Слышишь? Рус, тогда ты белобрысого